именно днем только делают, почему ночью не работают, тоже не совсем понятно. Я понимаю, что да, ночью повышенная опасность проведения данных работ. У нас уже был неприятный случай, когда машина сбила наших рабочих и погибли люди. Как бы надо безопасность данной работы проводить, я считаю, к ночью, а не днем. То есть, как бы, главное здесь служба автомобильных Да, дорог. поэтому я бы на вашем месте обратился к нему тоже спросил, почему именно решили днем делать, а не ночью, почему нет. Ну, вы к ним обращались уже, получается? Пока еще нет, если не видел, может, сегодня с ним свяжусь, тоже обращаюсь.